Ребята, смотрите, я сейчас со своим другом сейчас запустил ивент Матео, и у нас вышли вот такие, Los Mateos. вышли вот такие красавчики. Ой. Ребята, простите, что так долго не было видео, просто я всегда на дороге мы Los Mateos. идем в путешествие семейное. Los Mateos. Los Mateos. Los Mateos. Или что? Вот, у меня ограниченное время, пока не потух костер. Вот, идеально, да? Ты как помидорчика по воздуху уходишь вообще. Вот, у меня время, короче, пока не тухнет костер. Блин, кто-то должен быть в банке. Кто-то в банке. Нет, никого в банке нет. Наверное, знаешь, что надо будет в будущем? Надо, наверное, пятый костер будет. Ребят, это самое открытое место. Вот никто бы такое не подумал, ребят. Вот Да это хватит сказать. меня А дразнить. я понимаю, что мне Karker kar kurkur. Хватит меня дразнить. Блин, надо было киборга брать, чтобы базу защищать. А то Karker я kar сейчас kurkur. бывает. У меня время-то мало остается, костра-то остается немного. Каркер, но, кар, наверное, кур-кур. добавим немножко, да? очень хорошо, что костер на самом деле не тухнет, и он есть. Потому что у нас хотя бы немножко восполняются жизни. Мы можем хотя бы так жить, ребят. Окей, ребят, ладно, мы там пробежали. Я думаю, что они где-то в правой части они все находятся, наши засранцы, блин, которые издеваются надо мной. Так, тут дверь закрыта, значит туда никто не заходил. Хорошо, мои маленькие. Куда туда? Где вообще? Так, тут у нас культисты не тронуты, наверное, мы... Ты ушки На затыкал. конце карты. Да, Жопа. Где именно ты нашел? культисты у нас ходят. Блин, в каком-то озере, что ли? Lucky block. Ну, там было две вышки, наверное, никто на этих двух вышках. Lucky не block, сидит, lucky block. Потому что там культисты, они никуда не отходили. Lucky А block. вот помидорчик пишет, я вот вижу, я побежал обратно. А, Где поселился. невезуха, да, невезуха. У него было на самом деле самое Lucky удобное block. место. Он бы его никогда бы не нашел. Я бы нашел... Lucky Не block. нашел бы. Lucky В конце, block. может быть, где-нибудь. Хорошо. Я так и не поняла, зачем помидорчик вышел, но вот. Вот она, жадность. Походу, вы что, все в одну точку побежали? Я не понимаю. Я не знаю, я на конце карты точно. Ну хорошо, что ты меня обманываешь, 100%. Я даже, ну... Если хочешь, чтобы тебе поверили, говори правду. Не лгай. Эйо. Я прям
Блин, я надеюсь,